Добрый день! Я снимаю это видео с объекта, где мы установили дверцу гильотинного типа. Итак, видите, дверца размером 1,30 на 80 на такой огромный камин. Был наш монтаж этой дверцы. Вот как бы в таком формате этот камин теперь существует. Кроме, собственно, изготовления этой дверцы, мы для данного камина еще сделали чугунную футировку. Не знаю, если видна, это все нашего производства, чугунная футировка, чугунные пластины. Клиент, по-моему, доволен. Все необходимые требования были выполнены. Камин теперь работает, скажем так, красиво горит, дрова не улетают в дымоход, искры не падают к нему прямо перед камином. О чем у нас, как говорится, с чего начался разговор, это то, что сидеть у камина вообще невозможно. Здесь как бы обеденный стол, и с такого огромного очага, понимаете, что искры летят очень даже серьезно. В общем-то, заканчиваю этот репортаж. Дом каминов, производство каминных дверей, а также очагов для каминов из чугуна, чугунных мангальных вставок. Всего доброго, ждем ваших заказов.